А мы поехали в лес за грибами. Не знаю, насобираем или нет. В лесу очень сухо. На полянке, точнее, вон Лена с Денисом там лазит. Где-то моя машинка вон далеко стоит. Родители тут лазят где-то. Мамусик стоит. И я. А здесь я грибовница. А в лесу вот так вот классно. Красиво. Вкусненько пахнет. Бегают всякие ящерицы. Короче, красота. Если не насобираем, то я покажу итоговое видео.